когда-нибудь чувствовала, что ты все вроде бы делаешь правильно, но внутри какой-то скрипт? Или наоборот, тебя бесит то, что других вообще не парит? Поздравляю, ты не с ума сошла. Просто у твоей личности есть код, батарейка, провод, который тебя зажигает и наполняет. Мы сегодня с вами разбираем энергию матрицы судьбы. Без Ватикана, без эзотерического бубна, только факты, метафоры и немного магии чисел. Ну что, поехали. Смотри. В матрице судьбы есть 22 энергии. Это не хорошо и не плохо. Это как сеттинг персонажа в игре. Кому-то досталась харизма. Этим могут, кстати, гордиться, например, люди, родившиеся 1 числа любого месяца. А у кого-то, например, чуйка, как у Шерлока, и к таким людям относятся шестерочки, то есть это люди, родившиеся 6 числа любого месяца. Или, например, те, которые пришли устанавливать порядок и раздавать кармические долги. Конечно же, я сейчас говорю про людей 8 энергии, это люди, родившиеся 8 числа любого месяца. Твоя личность – это сплав 3 основных энергий. Именно они кричат «хочу», когда голова говорит «надо». И если их игнорировать, ты выгораешь быстрее, чем чайник в розетке без воды. У тебя есть 3 базовых положения. Первое – это энергия личности, за нее отвечает число твоего рождения, и это твой портрет. Это то, как тебя видят в первую секунду. И если, к примеру, ты рождена 3 числа, то есть это энергия императрицы, это королевская осанка, это творчество, это может выглядеть как дорогой ресторан, но при этом внутри может быть пусто. А если ты игнорируешь пункт 2. Второй пункт – это твоя энергия задач, и за него отвечает твой месяц рождения. Это твоя батарейка, это твой личный энерджайзер. Встал утром, сделал задание по этой энергии и весь день в кайф. Например, люди, рожденные 12 месяца, это те еще критики и аналитики. Это люди, которые обожают деконструировать чужие отношения по запчастям. Или, например, люди, рожденные 5 месяца, это люди-законники. Да, они получают оргазм от правильно заполненной декларации. 3 пункт, и это энергия твоего комфорта. Находится она в самом центре твоей личной матрицы. У каждого она будет своя. Это зона твоей охуенности. Это твое «ах, как хорошо». Это то, куда ты сбегаешь отдохнуть. Если твой комфорт – это энергия 7, а 7 живет под эгидой «война» и «прорыв», то лежание на диване для тебя будет сплошным адом. А если у тебя 11-я энергия в центре матрицы, то ты являешься таким неким диванным философом, и для тебя идеальная зона комфорта и отдых будет это тибетское радио в наушниках и плед. Для тебя это будет сплошным счастьем. Итак, как понять, что ты находишься в минусе? Самая большая боль, когда личность тянет в одну сторону, а задачу в другую. Приведу пример нескольких энергий, проявленных в минусе. И, к примеру, люди, рожденные 1 числа, да, то есть минус 1 энергии, это человек в статусе феи на побегушках. Почему? Потому что он может всех спасать, а сам может быть в этот момент недооценен, то есть его не ценят. Минус 10 энергии, то есть это люди, рожденные 10 числа и 28 числа, и это такие везунчики по жизни, потому что это люди колеса фортуны, и им действительно везет, но в минусе они боятся в это поверить, и поэтому сами блокируют все подарки судьбы. Люди, рожденные 15 числа, это такие темные маги, и минус по данной энергии, это то, что человек может строить планы мести, если вдруг им где-то не поставили лайк. А пассивная агрессия – это их родной язык, в минусовом проявлении, конечно же. И если ты вдруг узнала себя, не страшно, мы здесь не играем в минус, мы выходим здесь в плюс. И если ты хочешь, чтобы тебе уже завтра стало легче, сделай тест. Возьми 3 свои основные энергии из портрета, задач и комфорта. И спроси себя, где я сейчас насилую себя, где я иду против своей энергии. Где я стесняюсь своей личности и скрываю то, что меня красит? Почему мой отдых меня не восстанавливает? Возможно, ты отдыхаешь совсем по чужому сценарию. Матрица – это не приговор, это карта сокровищ, и где клад – твое состояние в потоке, и найти его проще, чем кажется. Если порыться в комментариях, я там оставила ссылку на бесплатный калькулятор, узнаешь свои энергии за минуту. А сейчас вопрос к тебе.
Какая энергия твоего портрета? Напиши мне в комментариях цифру, и я попробую угадать, какой у тебя суперскилл. Подпишись, чтобы не потерять свой код, а в следующем выпуске мы с тобой разберем, как прокачать слабую энергию до 10 уровня. Всем чакрам дзен, в ленте хайп.